rigorously as we possibly can. I think it's excellent. First of all, a number of housekeeping things. If you want to listen to Channel 1, you will get the Russian Azeri on that. And if you're on Channel 2, if you can't understand what I'm saying, you can go to Channel 2 for English. And the other thing, can I ask you to not just put them off, but to switch off your mobile phones, because the channels that take the simultaneous translation will be affected by mobile phones, so if you could switch them on. Thank you very much. Notionally, Azerbaijan is 93% Muslim. But one article I read says that it is the most irreligious country in the world, because some 53% would say that they have little or no faith. But the fact of the matter is, they are one of the most tolerant societies in the world. My colleague in the House of Lords, Lord Jana, who was at one time chairman of the British Board of Deputies, he always tells the very beautiful story that when the Jewish community returned in a manner in large sum to Baku, the imam on a Friday night said, the Jewish community wished to rebuild their synagogue. Get out there and help them. And he would say, where else in the world would you find a Muslim, people of a Muslim faith and a Jewish faith combined in that sort of way? And I rather agree with him. There is a very genuine belief about that. And I think that, although I'm Protestant, when a cardinal of the Roman Catholic Church comfortably says that the Catholic faith adherents in Azerbaijan are very well looked after, I agree with him about that as well. When I think we've got to hope that what we can discuss this evening is, I'm kind of wary about the use of this word tolerance, because I have absolutely no doubt from my responsibilities as president of the Azerbaijani society that it is a truly tolerant society, in the sense that if anyone wants to pursue their own faith, there will be no other country in the world where that will be allowed as freely as it is in Azerbaijan. However, which I'm afraid some of my Protestant colleagues would say, if you try and proselytize, and that is to say, go to members of the Muslim faith who are strongly there and try to proselytize them, to get them to convert to a Protestant style of faith, then you could be in real trouble then. So I think the understanding of what the Azerbaijanis would describe as tolerance, what we would describe as tolerance, is not necessarily the same thing. They are absolutely straightforward and sincere in their belief and pursuit of the idea that people can pursue their own faith. But there is a second, they're not quite as sure about the idea that you should be able to convert people from another faith to yours. I don't know why they're quite so much really about that. I mean, anyone who's lived in this country will know that from time to time, those people of the Jehovah's Witnesses will come and try and interrupt you as you're having a cup of coffee or something in the morning, and say, I'll give you 10 minutes, but just don't make me late for my blood transfusion. Because they have to be transfusion. I'll tell you that it'll be 10 minutes of your time. But thank you very much indeed for coming along. I'll just ask you, who's actually done all the real work for organising this so far, that to say within a couple of words. My lords, your excellencies, ladies and gentlemen, the audience. My name is Ilham Mahdi. I'm the chairman of the Body of the Organization for the matter of this event along with Azerbaijan, on the Azerbaijan society. One of the topics which are equally important for Azerbaijan and the rest of Europe is interfaith dialogue and religious tolerance. The title of this conference, Prospects of European Multicultural, the Azerbaijan Model of Interfaith Dialogue and Tolerance,
was exactly such an important topic in relation to Euro-Azerbaijan relationship. Given the importance of this topic, we are very grateful to Ms. Lera Aliyeva, who as a member of such a distinguished international platform as UN Alliance of Civilizations and the Organization of Islamic Countries in Oxford, promotes intercultural and interfaith dialogue and create the impetus to introduction of Azerbaijani model of interfaith topics in Europe, and in particular, inspired the idea of this conference. I also would like to departly thank the Anglo-Azerbaijani Society, and in particular, Lord Peter Fraser, who was so quick to positive response to our initiative about organizing this conference. On behalf of the organizers, I also would like to appreciate the State Committee on Religious Associations of Azerbaijan and Azerbaijan Embassy in London for giving all the necessary support to make this event happen. Thank you all. Our organization of Alvarido is a non-profit, non-partisan, non-governmental organization. I used a lot of nouns while describing it, but the other beneficial side of this is being an independent organization, which is very important factor for us. Oglaryuta was established in the year 2008 by young and energetic Azerbaijani students studying and living in London, UK. Since, it overcame a long way from a student organization into a more mature NGO, which introduces Azerbaijan to Europe. The main goal of the organization is to make Azerbaijan closer to Europe, to share our traditions with you, and at the same time to promote European values amongst Azerbaijani girls. Within the context, you may see why we have chosen this particular topic. Azerbaijan has a deep-rooted tradition and culture of religious tolerance, respect to the representatives of other religions and their beliefs. Many scholars still cannot find a definite answer how Azerbaijan managed to build such a tradition. I'm not a scholar in the field, and I'm sure that our speakers will give much more concrete views on this issue. But I think that one of the major components which influenced the respect and attitude of the people of Azerbaijan towards each other in another tradition, which is strongly incorporated in Azerbaijani culture, and that is hospitality. This connection is of particular importance while considering decline in both hospitality towards immigrants and setbacks in terms of multiculturalism in Europe as a whole. As a representative of civil society sector, I'm happy that the Azerbaijan state also recognizes the importance of further promoting multiculturalism. I think it was the underlying reason for Azerbaijan President Ilham Aliyev, who dedicated a significant part of his speech at the last Baku Humanitarian Forum to this issue by concluding that multiculturalism is our way of life. Today we will hear well-known practitioners in the field of interfaith dialogue and international recognized scholars in the history of religions in Azerbaijan. At the same time, a representative of the Azerbaijan government will present the view of the Azerbaijan state on promoting religious tolerance. And finally, the leaders of the Muslim, Jewish, and Christian societies of Azerbaijan will present their ideas and experiences on the intercommunal relations in the country. I hope that our discussion will make its contribution to both introduction of Azerbaijani model to British society, audience, as well as the strengthening of our own values of tolerance and mutual respect. I'm sure we'll witness a very interesting discussion, after which you are all invited to a photo exhibition, the reception at the restaurant, which will take place today. And I thank you all for being today with us. Thank you. Now I'd like to give the floor to the Ambassador of Azerbaijan to the United Kingdom, His Excellency Bakar Kamurban, for the comment on behalf of the Embassy. Thank you. My Lord, ladies and gentlemen, it's my great pleasure to welcome you all at the conference Prospects of European Multiculturalism, the Azerbaijani Model of Interfaith Dialogue and Tolerance. I'm indeed delighted at this large turnout today, representing British Parliament as well as universities, academia, national and international science research organizations, NGOs, and the private sector. That's an impressive range, and my sincere thanks to all of you for coming and joining us today. I also would like to recognize that we have the Minister of Culture of Azerbaijan, who is in London for the Summit of the Ministers of the World Tourism Organization.
And definitely, special thanks goes to the people who came from Azerbaijan 5.5 hours. Right, thank you for coming and being with us. I would like to take this opportunity to congratulate Ambazari Society, which is doing a tremendous job in promoting relations between the United Kingdom and my country, and Lord Fraser personally, if I'm not mistaken, who is for 17 last years, is the chairman of this organization, and who was awarded an Order of Friendship by the President of the Republic of Azerbaijan last year at the 20th anniversary of the independence of Azerbaijan and establishing diplomatic relations between our countries. Special thanks goes to the State Committee for Religious Association, who also made a great contribution to this event, and definitely to all of you today, the initiator and organizer of today's event. And of course, I'm very delighted to have here with us Mrs. Leila Adiva, who is General Coordinator of the Organization of Islamic Conference for Cross-Cultural Dialogue. And I'm very much looking forward to her keynote speech and research. I would like to take this opportunity to express my sincere thanks to organizers and definitely to the speakers without whom this event technically cannot take place. Thank you very much for the speakers. Azerbaijan is located at the crossroads between Christianity and Islam, Europe and East. And throughout the history, these particularities have made Azerbaijan perfect ground for cultural and historical researchers. Today, Azerbaijani culture encompassing all elements of various Asian cultural backgrounds solidifies them in a single and integrated cultural system. I think this distinguished audience may wonder what is behind and which factors do make the Azerbaijani model of tolerance possible. How are Christian, Jewish and Muslim communities in Azerbaijan successfully cooperating and existing? Of course, a number of questions may arise. And as Mrs. Leila Adiva and Mr. Elshad Iskander and representatives of Christian, Jewish and Muslim communities of Azerbaijan will deliver their speeches, I do believe that you all will find answers to those questions. That's why I will be very short. I'm also confident that the event will be a good opportunity to share Azerbaijani model of interfaith dialogue with the wider British public, which we have here today. And I'm sure that then we will publish the materials. I believe that we could be upon the success of this event and carry on this practice in the future also. Maybe this, they say the good beginning is always the good ending. The Embassy of Azerbaijan hereafter will do its utmost, I would say, to continue the best practice of this conference and be assured that you can rely on our support in the future endeavors. Thank you very much. Well, first of all, I owe His Excellency an apology because I didn't mean to cut him short. I think he's been quite an outstanding ambassador to the United Kingdom from Azerbaijan, and we warmly welcome his presence here. But it passes to me not to start or go on a level, but simply now to introduce His Excellency, Mr. Iskandarov, who is the chairman of the Azerbaijan State Committee for Work and Work with Religious Associations, which provides indispensable support to this event. And can I ask him to offer his greetings on behalf of the government of Azerbaijan? Thank you very much. Thank you very much. Honorable Lords, Excellencies, distinguished participants of the conference. I do have an assignment later in the panel that I will introduce there. This is on the state policy in Azerbaijan regarding the religious association, therefore I will be short of an ambassador. So I just want to share with you an experience months ago, was privileged to share some thoughts on multiculturalism and Azerbaijan experience at the Baku Humanitarian Forum, which was earlier mentioned by Ilan, and which is indeed a very good platform which was initiated by the President of Azerbaijan to discuss the pressing issues of humanitarian nature
which preoccupies both East and West. I prepared a very theoretical speech and was going to share facts from history and from philosophers, but then I found that the event is happening at the Four Seasons Hotel, which is situated just in the center of Baku, at the doorsteps of our old city. And I found some inspiration in this old city, that within 1 mile from this hotel, there was a living example of multiculturalism, of dialogue and respectful coexistence of religions for centuries. Within a few minutes from this hotel, in old city, there are, in a very small space, I would say, around 30 mosques built under different rulers of different denominations of Islam. But Sunni mosques with Shiite invaders, and Shiite mosques with respect to Sunni teachings of Islam. Yet further, there was a Orthodox church once built by Muslim, financed, the building was financed by Muslim Azerbaijan philanthropist and charity man, Tagir, the famous charitable person of the region at that time. Then, yet, a few blocks from this church, situated the cathedral synagogue of Baku, which the historical angle, the true angle says that when it was prohibited under the Tsarist regime to land the land to be bought by Jewish community, Muslim business people and the tradesmen bought this land and landed it over to the Jewish neighbors to build the synagogue. And then just on the highway where this hotel is situated, there is a new Catholic church built with the support of Azerbaijan government and inaugurated by the Pope John Paul II. I was a very late Pope and late president of Azerbaijan Heydar Aliyev a few years ago. So I was thinking that you would quite in a few countries of the world find such, I would say, the intensity of different religions and different expressions of religions within one short distance, living for centuries in coexistence. And I'm looking forward for our academicians to explain the theoretical roots of this, but which is more important for us, it's the practical living example of this model. I think that the product in itself was no less important than the energy resources of Azerbaijan to share with the world and Europe in particular, given the heated discussions on multiculturalism happening in Europe, and given that any model, in particular model of Azerbaijan, which is the eastern border of Europe, you know, the geographic is 1/3 Europe and 2/3 Asia, but politically it's European countries integrated into the nature of major European institutions such as the Council of Europe and the OSCE. There's a project which is worth of researching, worth of studying, and worth of practicing. That's important. I'm looking forward for this conference to pave the way for a long series of discussions in Baku, in other parts of Europe, for the benefits of Azerbaijan, for the benefits of Europe, and the better world of Europe. Thank you. Thank you very much, Your Excellency. Can I now pass over to Ilham again? Thanks, Mr. Iskandar, for a nice and informative speech. And now it's my privilege to introduce the keynote speakers, the opening part of the conference, and the inspiration for all the young generation of Azerbaijan, and in particular for us, in organizing this event. The Vice President of the Fidelity Foundation, and the General Coordinator for Intercultural Dialogue of OE Gospel, Ms. Lebalina. You have yours. Honorable Lords, Your Excellencies, distinguished guests. I'd like to begin by thanking our gracious host for providing the opportunity to speak with you on a subject that I'm very passionate about. Today we live in a world of great challenges and even greater hopes for world peace and security. And by far our best hope is mutual tolerance and understanding. Nature itself is the world's greatest teacher of incredible diversity, and we have all marveled at beautiful harmony. Yet too often in our own societies,
who forget nature's lessons. Too often, human diversity fails to weave itself into a rich mosaic of colorful and proud peoples living together in this nature's harmony. We know all too well what terrible dangers to the fabric of society lie on the path of oppression, ignorance, and abuse. It is against this backdrop that we ask ourselves, what is to be done? What model can we use to bridge our differences and work together towards common goals? One of the answers that I respectfully ask you to consider today is the Azerbaijani model of dialogue. Because of its unique history and geography, Azerbaijan has long strived in its chosen mission of culture and religious tolerance. Sitting at the crossroads between Europe and Asia, East and West, Islam and Christianity, the people of Azerbaijan have developed a unique model of respect and cooperation that has survived through many turbulent times of our history. Indeed, much of our own cultural heritage has been created by it, and in turn has greatly influenced both the European and Oriental musical and ritual traditions. You may be familiar with Azerbaijan's poets and musicians, such as Nizami Gajabi, Fizuli, Vesini, or one of the best female lyric poets of Azerbaijan, the Garabahi princess who shoot Gudun Atabai. If not, I recommend you take a look at it, and I promise you will have an amazing experience. Our most recent efforts have already started to show results. Azerbaijan is fast becoming one of the leading venues for regional and global forums on the issue of political and cultural cooperation. Among other initiatives I would like to mention is the Baku process, which was launched in 2008 to promote cross-cultural understanding. The project is aimed at bringing together artists and musicians of very different origins and backgrounds. Another example is the World Forum for Intercultural Dialogue, which Baku hosted last April, attended by more than 500 participants from all over the world. And this year, we are privileged to host more than 600 participants in the International Humanitarian Forum in Baku. To us, religion and cultural tolerance is not an achievement, but a regular way of life. It is the only way we know. Zoroastrianism was born in Azerbaijan, and a large Jewish community settled there between the 7th and 5th century BC. Christianity became a state religion in the 4th century. And after that, Islam established itself in Azerbaijan since the 8th century. Today, the majority of Azerbaijan's population is Muslim, but we also have a very large thriving Christian and Jewish communities, as well as many smaller communities representing nearly the entire range of human beliefs. In Azerbaijan, you will find mosques, churches, synagogues, and other religious sites standing virtually side by side, where worshippers are free to practice their beliefs without fear of persecution. In 1992, a report from the Canadian Immigration and Refugee World Documentation Center named former Soviet Republic Azerbaijan, a country with mainly a Shia Muslim population, as the best place of the former USSR for Jewish people to live. Azerbaijani Jews not only have the opportunity to live in peace and practice their religion without any discrimination in a Muslim country, but also to develop their unique culture, as well as integrate into the social life of Azerbaijan. Nobel Prize winner of physics, Leo Landau, the world-renowned cellist, Mstislav Rostropovich, and the pianist, Bela Davidovich, the World War II hero, Simon Levin, and national hero of Azerbaijan, Albert Agurunov, are just a few of the long list of Azerbaijan citizens of Jewish background that we're all very proud of. Our Jewish community is also actively involved in Azerbaijan's political life, going as far back as 1918, during Azerbaijan's short-lived but nevertheless first democratic republic in the Muslim Orient. Interestingly, even the Minister of Religious Affairs, Kaplan, was Jewish. Today, representatives of the Jewish community, members of parliament, and cabinet ministers. Azerbaijan is also home to another Abrahamic religion, Christianity. Christianity in Azerbaijan is almost 2,000 years old. Not many people in Europe are aware that the apostle Bartholomew spent the final part of his life in Azerbaijan, and it was there that he died.
As you can see, religious pluralism and equal rights are not just words in Azerbaijan, but our long-standing tradition and the source of our strength and inspiration. As I mentioned earlier, the first democratic republic in Azerbaijan, in the Muslim East, was established in Azerbaijan in 1918. The first theater and the first opera in the region was also in Azerbaijan. In our country, women were given the rights to vote in 1918, 2 years earlier than in the US and more than a decade before France. But unfortunately, the life of Azerbaijan Democratic Republic was cut short by the Soviet expansionism in 1920. The will of Azerbaijan people to live in a free and independent state eventually led to the restoration of independence on October 18, 1991. Today, here in this room, we have leaders from many different religious communities of Azerbaijan who are engaged in dialogue with their friends and neighbors of different backgrounds. Despite ancient traditions, Azerbaijan is a relatively young country. In the past 21 years, we have managed to transform our country from a former Soviet republic into a modern secular state and first-class European destination. I invite you all today to visit my country, and I'm sure its many wonders, both natural and man-made, will not leave you unmoved. Baku combines East and West, old and new, with architectural masterpiece by renowned architect like Zaha Hadid, or the treasures of the medieval old town, as well as a beautiful boulevard located on the shores of the Caspian Sea, and the French townhouses which were built during the 20th century oil boom. It is a city that is changing before our eyes. We all believe that Azerbaijan's unique history and location can play an important role in the modern world. An example of this is our project of turning our country into the center of a global grid corridor. The unique concept will unite and stimulate the region and local communities and businesses to cooperate for biodiversity, conservation, and sustainable management of natural resources. This is just one of the projects initiated by the International Environmental Movement with the widest representation in the South Caucasus region. We all call it the International Dialogue for Environmental Action, IDEA. IDEA, which was founded just over a year ago, has developed partnership with young environmentalist groups from all over the world with one purpose, to create an opportunity for the young generation, generation that we believe is eager to claim personal responsibilities and take action to make a real change and unite for a single cause. It is my greatest hope that through initiatives like this, we will discover and deploy every opportunity to achieve the best model for promoting cross-culture and cross-religious dialogue globally. Unfortunately, in today's Europe, under pressure of economic turmoil, ideas of multiculturalism are being challenged. In this context, I'd like to highlight the Azerbaijani model of dialogue, where different ethnic and religious communities develop their unique culture, integrate into the social life of Azerbaijan, and contribute to the development of both our country and the international community at large. Dear friends, I would like to mention one more issue today, the unresolved armed conflict that has continued for about 20 years with neighboring Armenia. The conflict is currently occupying 20% of Azerbaijani territory. We still live with one of the greatest violations of human rights in modern times. The violent displacement of the Azerbaijani population from the territories occupied by Armenia. With the presence of about 1 million refugees and forcibly displaced persons, my country continues to pursue a consistent policy towards the protection of the rights of the Oman minorities living in Azerbaijan. Global tolerance is never going to be an easy goal to reach. However, by accepting tolerance, today's society will be less segregated by barriers, and multicultural dialogue will allow future generations to avoid hatred. If the world is large enough to accommodate all religions, ethnicities, and races, our minds and hearts should be big enough to be receptive to each other's ideas. Thank you very much. Ladies and gentlemen, it says on the
on this, but it's going to be a break for 5 minutes. Bad luck, you're not getting it. You're just going to get enough time to enable those who are in the first panel, which is made up of, thank you so much. And it's already a wonderful start, a vibrant start. Already new ideas from the table, particularly from the keynote speaker. Now, as was said many times, that it'll be the academic side which will push content on to the program. Maybe academics like to speak a lot, and you can see I'm already talking too much. For our panel, I'd like to suggest that we speak for no more than 8 minutes, leaving some time for comments afterwards. However, I'd like to add a short comment that how this meeting has been organized by the youth organization, and it's on multiculturalism. It shows that the young generation in Azerbaijan is committed to and excited about this concept. And that's where the engine of such thing lies. Because it allows us to take multiculturalism beyond tolerance to acceptance and even to celebration of that plurality and difference. Making secularism not something which we give away as part of our thinking of religion, but secularism when we celebrate difference and religion. That's a real secularism. So with that in mind, our academic colleagues will not just discuss the theoretical aspect of things, but they describe how the practice of religion is deeply rooted. That's why our panel is called The Roots and Foundations of Multiculturalism in Azerbaijan. So with that, I'd like to invite our first speaker, who's already shared his views with us, the Minister, His Excellency, Mr. Elshad Iskandarov, to give his view and his presentation. Please. Thank you very much. I'm going to take a moment of time just to lay a couple of grounds for my first comment would be on the revival in Azerbaijan, as everywhere in the region and more globally the region. With development and urbanization of mankind, many were quick to believe the crisis of war. But now the missions, talk about the great surprise, not only the resurgence of religious influence. To gain that backdrop of strengthening secular theories and development of an extreme type of consumer human beings, religions is likely not only to resist in the 21st century, but in many instances also to surpass its rivals. As the Minister for Culture in the French cabinet of the 70s, I think, thought that 21st century will not exist, or it will exist in the 20th century. So we everywhere see some sort of revival of religion. That's one of the elements which is taken into consideration and which lay the framework for state policy in Azerbaijan and other religious associations. Religious tolerance and respect has responded in many instances during the start of this conference. Are deeply integrated, ingrained, if you want, in Azerbaijani culture and identity. Our society has been developing this tradition for hundreds of years, and the main achievements of the society in this area is the development of mechanism of self-regulation rather than regulation from outside, including the state, of interface affairs. As diversity is a pivotal element of Azerbaijani identity, and multitude is a feature of Azerbaijani culture, as it was presented in the keynote speech of Mr. Lieber. Of course, this is a topic of another academic discussion, but I would put it as another feature of the framework, again, featuring the landscape
in which state and religion cooperate and interact with each other. So this second piece is put brings me to the point that the main role of the state in such situations in Azerbaijan is to preserve the social traditions of multiculturalism, not to establish new ones, but to preserve existing historical tradition and act as, in many cases, as the major thesis of the ministry was not to spoil, not to overplay, but to help and create necessary conditions and platforms for the development of these societal traditions. Azerbaijan state pursues this politics of equality of all religion groups as one of the first lines of the state religion interaction, and no community can be favored over the others. At the same time, freedom of exercise and practice of religion must be guaranteed, and is guaranteed according to the constitution and the state practice. And the citizens are free to believe or not to believe in God, to a certain religion or not religion, by their freedom. However, having said these natural features of the landscape we are acting in, I have to point also at some challenges which are the present matters in our daily work. One of the problems arises from the state's responsibility to permit free exercise of religion and simultaneously to deter and prevent radicalism in any forms. It's not a simple issue, and the state has to find the right answer to a number of difficult and sometimes immediately pressing questions. One of them I just presented from a bunch in the daily days is how to distinguish the guarantee of the equal rights to traditional and at the same time non traditional, to non sectarian and sectarian groups, to those who are integrated into the societal matrix of dialogue and tolerance and radical groups who are also free by constitution to express their views. Another line of problems related to the relations between religious beliefs and practices with secular law, and that's a problem which under discussion since the I'm not sure if it's proper to say French Revolution or British Revolution. And we have to deal with it, but taking into consideration that the tradition of Azerbaijani independent state is just of 21 years. It's a young state which has to deal with the issues which are being dealt in Europe and still under discussion and deliberations for hundreds of years. Yet another challenge is the relation between religion and politics. Institutionally, they are separated and structurally independent of each other, but they both, in most cases, affect the life of the same persons. For instance, an Azerbaijan citizen of Muslim or Jewish origin belong to their communities. At the same time, they participate in a political life, they politically participate in a political practice. How do we affect each other and where the ground where we separate between political? This is a challenging issue, and the special conference, by the way, on the secularism and the state and religion relations, together with distinct communities and religious leaders from both Muslim countries and European countries in the Baltic December in Baku to address these issues. So, the response to all of these challenges and questions were put within the daily work of the state community, which is more a bridge between religious associations. I will be happy to listen from them the confirmation of what I see the organization as a bridge and as a regulatory body which is aimed at preserving the traditions of Azerbaijani society in the field of tolerance and mutual respect. The second aim here would be that the second ground-laying predisposition is to preserve secular, independent, and democratic nature of Azerbaijani state. And the third is not the case for many countries that came with the young state of Azerbaijan, of course being built on the traditions of the First Republic of 1980, shortly, but it's a national identity building character of the state, and within this we promote several programs where the integration of different layers of Azerbaijan history into one national identity is very important. That's how, by
the challenges lay ahead. That's how, by uniting these discourses and the elements of our history and the foundation of our republic, we develop a model of relations between state and religion, the results of which are to be presented to you, our distinguished speakers, at the second panel. Today, it was already mentioned the recent grant, the citation which has been granted by Azerbaijan President. We mentioned that multiculturalism is not something that occurs because of foreign influence or because it is a new concept. Multiculturalism is true nature, is the nature of the Azerbaijan society. How we keep it and how we preserve it is the work of both the communities, both religious communities and the state working together, developing this model and sharing it with the rest of the world. Thank you. Without delay, we move to our next speaker, Sir Moshe Becker, who will tell us about Judaism in Azerbaijan and its unique character. У меня для вас сложная задача. 10 минут уложить 25 веков и 30 веков. Я постараюсь это сделать. Значит, на территории современного Азербайджана евреи оказались после создания первым вторым великим державы, в состав которой в результате победоносных войн вошли как азербайджанцы, так и империи бывшего военного царства. После знаменитого эдикта Кира от 538 года до новой эры, часть вавилонских изгнанников вернулась на родину. Человек остался в диаспоре, оказали официально человеку экономическую, политическую и социальную жизнь нового государства. От второй веки до новой эры был проложен великий шелковый путь. Значительная его часть проходила по территории Азербайджана, где, как там представляется, евреи возили караваны и имели свои фактории. Образовавшись в 224 году Сасанинской империи, евреи пользовались широкой автономией. А так, с появлением христианства возникла конфронтация между господствующими верами зороастрийской религии и новым вероучением, адепты которых вели активную миссионерскую деятельность, что негативно отразилось на евреев. В результате при царях из Легиаде II и Фенерижи I значительная часть еврейского населения была вынуждена покинуть пределы сасанинской державы. Многие оказались в аулах Дагестана, как мы знаем, горские евреи, и на севере Азербайджана. Раскопки, проведенные в 90-м году на месте древнего Шабана, обнаружили развалины синагоги, датированные седьмым веком. Историк VII века Моисей Калан-Кахмышский приводит видимо проживание в столице государства Кавказской Албании в городе Барде христиан и людей язычников. По свидетельству известного путешественника среди Волода Янина Истудева, 12 век Азербайджан насчитывал 1600 год. В 13-14 веках Азербайджан становится центром государства Кулагина. После разгрома Кулагухана Бахтарского Галипака местные евреи начали массовым переселяться на новую язык. Во второй половине 17 века Азербайджан становится 13 века, Азербайджан становится центром государства Иханида, религиозная дисциплинность которых привлекла со многих евреев. Первый министр Аргун Хан, еврей Саад ад-Давла, фактически провел всю внутреннюю внешнюю политику страны. Еврей Мухазам ад-Давла был главой администрации Тбилиси, а еврей Владимир Бен Аби Араби возглавлял систему администрации всего государства. В середине 18 века в Азербайджане возникло небольшое феодальное государство. Наиболее крупным из них стало Кубинское ханство. Его основатель Гусейн Алихан стал предоставлен на своей территории приезжников, купцов, и так далее. Среди них было очень много евреев, которые воссоздали, значит, еврейский поселок Красная Слобода, сегодня известный как Иерусалим на Кавказе. Там живут горские евреи. Это уникальное этническое образование. Схождение Южного Азербайджана в состав Российской империи прекратились междоусобные войны на беге иранских войск. В результате численность еврейской из Красной Слободы показала тенденцию к постоянному росту. Евреи обычно не селятся там неплохо. А раз рос, значит, там было очень и очень неплохо. Баку, в 19 веке, горские евреи в основном занимались разъездной торговлей на землях. Известно является тот факт, что, несмотря на правление со стороны христианских купцов, евреи защищались торговлей по воскресеньям. То есть конкуренция. В конце 19 века в пригороде Баку, в поселке Сабучи, была открыта первая синагога. А в начале 20 века в центре города, в торговом периоде, строилось здание нового молитвенного дома. В указанный период в Баку была открыта еврейская сефардская гимназия. Религиозные предметы предавал преподавающий Мишини. Среди основных занятий горских евреев оставалось торговля товарами. Язык среды избирали члены местного совета. В описываемый период Красной Слободе насчитывало 12 синагог.
они были квартальные. Каждый на Гавайи имел свой личный опыт. Наиболее вероятным временем появления грузинских игрей может считаться рубежом 18-19 веков, а местами исхода охотцы, кони, кулаши и кутаиси. Основным занятием – это торговля. Они являются пайщиками крупных российских кавказских торговых домов, их коммерческие банки, пассионеры, офисы. Определенная часть удостоила звание купцов 2-й и 3-й дивизии, а двое вошли в 1-й дивизии. В старой части города Кичерешлигер у грузинских игрей были красивые лапки, где продавались как различия, мазут, бедрышки и дисы. Многие занимались торговлей в разносе, брали в аренду красивые мастерские, торговые предприятия, кавказские и толкоочистительные фабрики. После советизации Азербайджана, несмотря на всевозможные запреты и ограничения, грузинские евреи продолжали соблюдать обрядные дела, собирались тайком и исповедовали свою религию, обучали мальчик основам иудаизма. Среди грузинских евреев можно назвать известного актера Михаила Изичвили. Я думаю, его знают все такие. Первые евреи из Финяшек появились в Азербайджане в 1610 году. В 1532 году Баку пришел оплатить честь евреев. В 70-м была открыта синагога ремесленников. В том же году количество евреев достигло 50 человек, фактически в 91-м году число увеличилось до 390. В 1892 году в Баку проживает 2341 еврей. Пионерами промышленники нефтяной добычи стали поляк, Тембо, Каган, Ицкович и многие другие. Видную роль в развитии нефтяного хозяйства сыграла Каспийская Черноморская нефтепромышленная торговая общество Рощина. В 1901 году в администрации нефтяной компании «Арсенальное общество» работало 64 евреев. В 1913 году 14 еврейских компаний производили 44% всего керосина российских евреев. В том же году численность еврейского населения достигла 9690 человек. По имеющимся данным, из 283 зарегистрированных юристов и адвокатов, евреев было 75 человек, а из 185 практикующих врачей 69. В тот период покупало 190 провизоров и владельцев аптек, среди которых 138 евреев. Представляете, какой процент проверяемых врачей. В 1690 году была открыта ешива, в 1698 году стала работать мужская, а в 1901 году женская, сегодня школа для взрослых. В 1910 году была построена центральная хоральная синагога, на которой деньги внесли миллионер Тагиев, мусульманин, и миллионер Нагиев. Это два очень крупных спонсора, которые дали эти деньги на эту синагогу. Кстати, гость золота и бросит фундамент. Это что будет дальше? В том же году открылась школа для грузинских евреев, еврейский библиотека, литературный музейный кружок, отделение общества освящения евреев и общества любителей еврейского языка. В 1890 году был открыт еврейский детский сад. В 1891 году в Баку открывается отделение Хавэль Цион. В 1899 году создается первая сионистская организация. В 1902 году 4 делегата азербайджанского еврейского участвовали в работе второй всероссийской сионистской конференции. В 1903 году представитель сионистской организации Баку присутствует в базе на 6-м секретном сионистском конгрессе. В 1905 году является первой ячейкой партии «Политио». Провозглашенным 28 мая 1918 года Азербайджанской Демократической Республики предоставила равные права всем населяющим ее народам. Во всех правительствах и парламентах Молодой Республики были 1-2 представителя еврейского населения. В суде евреям было предоставлено право произнести клятву на иврите. Это очень характерно. Видным деятелем Азербайджанской демократической республики являлся профессор Ингельс, который занимал должность министра здравоохранения. Кстати, его имя до сих пор носит одна из печальных трех. Макарбадагана 10 год центра. Полк, управляющий Госбанком, ранее заместитель министра финансов занимал Безгалов. Среди сотрудников различных министерств следует судебной палаты, из-за которых родился просто еврей. Еврейский национальный совет был признан официальным представителем еврейского национального меньшинства. В 1917 году на Закрепиде стал выходить из жителей Кавказа и Бохина. В 1917 по 20-е годы издавался Кавказский еврейский вестник в положении Палестины. В 1919 по 20-е годы существовал выпуск газеты «Еврейские войны». В 1919 году на еврейском татском языке выходила газета «Табуши сообщи», а на иврите газета «Хам-Авасер» как «Кавказин». После установления республики советской власти все печатные издания, не отражающие официальные точки зрения, были запрещены. В 20-е и 30-е годы республики функционировали школы на языке идиш. Были клубы для царей имени Борг. Но уже в 23-м году была закрыта старая синагога арсенальских евреев. В 26-м году в Азербайджане проживало 19 тысяч европейских, 7,5 тысяч гонских и 427 грузинских евреев. 32-го по 34-й год давался контактный язык из бакетских еврейских рабочих театров.
чтобы заключить экспертные центральные карательные семьи. Здесь работал Азербайджанский государственный юридический театр. В 1945 году начал функционировать синагог Горсикиви, а в 46-м году синагога Горсикиви и различных людей, это после Великой Отечественной войны. Да, представители еврейской общины внесли еще на вклад различия науки культуры Азербайджана. Среди музыкантов это территория Пакштаг, Бренда, Шестковечный. Могу родиться известный джазовый импровизатор и композитор Пташек. Дети Карабахи, сионистской промышленности, функционировавшие в своей защите, вроде сыграли Эйнштейн, Пикман, Панинчин. Уроженцем Баку был великий деятель СССР, один руководитель атомного проекта, Вардиан, полковник, Борисов, Ахманников. Много лет директор Азербайджанского государственного театра был Фридман, а художественный руководитель Ильич. Широкой популярностью жителей пользуются актеры Дигнера, Фанковича, Маркина, Розовского и другие. Мастерами спорта по шахматным космицам были Смоленский, Сутовский, Зубуловский, Ачванов и чемпион мира Каспаров, который был на учете. Из 10 профессоров медиков, основавших в 19 году медицинский факультет Бакинского государственного университета, 8 были евреи. Долгое время директором института по заболеванию был терапевт Кау. Главный врачом Центральной городской больницы работал инфекционист Третий, основатель института онкологии доктор Писарь. В Баку жили герои Советского Союза Шахнёвич Левин и знаменитый разведчик Маневич, президент. Он работал в Италии в годы войны. Руководитель Азербайджанского филиала Академии наук был геолог Ленинсон Лесик. В Баку родился величайший физик, Нобелевский премии Академии Ландау, физик-теоретик Академии наук СССР Тенгер и другие. В 1987 году в Баку открывается первый в СССР легальный курс института, создается молодежная секция Бейда. В 1989 году начинает работать с клубом еврейской культуры Али. Создается музыкальный ансамбль Матон и многие другие организации. 18 октября 1991 года на карте мира появилось новое независимое государство Азербайджанская республика. С момента его создания все населения стран народа и конфликты получили равные права и возможности для разрушения национальной религиозной жизни. В 1995 году была принята Конституция Азербайджанской республики, разработанная под руководством общенациональной министерии Гидара Алиева. Для близких изменений основные принципы прав и свободы личности. В 1992 году начинает работать свою деятельность еврейская женская организация. В том же году создается Ешива. На карте Востоковедения Бакинского государственного университета открывается отделение иврита. В феврале 1999 года по посвящению музея искусств Мустафаева прошла тематическая выставка «Евреи Азербайджана». В июне Joint открывает организацию благотворительной Гешон. В июне 2000 года выходит монография «Евреи Азербайджана. История современности». Тогда же в музее истории Азербайджана прошла выставка 190-летия последней ашкеназских евреев Азербайджана. В настоящее время в Баку функционирует две общеобразовательные еврейские школы. Аналогичная школа работает в Красном Слободе. В 2005 году по результатам парламентских выборов депутатом мини-мездиса Азербайджанской республики стал Гида Абрамов. В 2010 году он был переизбран. В марте 2011 года результаты реконструкции центральной части столицы Азербайджана, синагоги Горских евреев города Баку перешла во вновь отстроенную за счет государства капитальными местами. Я хочу сказать, что учитывая вот опыт Азербайджана, который мы наблюдаем, я родился в Азербайджане, не зная эту республику, это государство со дня своего рождения, не зная отношения азербайджанского народа к другим народам, я считаю, что это именно опыт Азербайджана должен быть изучен во всемирном масштабе. Я думаю, что именно в нашей республике создан центр толерантности, где бы можно было этот опыт обобщить и распространить его на другие страны. Это уникальное явление, когда в мусульманском государстве, в мусульманской республике нет никаких трений, нет никаких конфликтов, нет никакой неприязни по отношению к другим национальностям и другим конфессиям. Для евреев это очень важно. Мы много страдали и много пережили, поэтому мы знаем ценность вот того отношения, которое мы испытываем на протяжении нашей жизни. Спасибо за внимание. Moving on to the next, most eminent scholars from Azerbaijan, Professor Farida Mamadova, one of my favorite scholars from Azerbaijan, I have to say, but unfortunately I have to limit your time, please 8 minutes.
причины толерантности в Азербайджане. Азербайджан – страна всех религиозных систем. Зороастризма, иудаизма, христианства, ислама. Здесь была самая древняя на Кавказе албанская апостольская самостоятельная церковь, одна из ранних во всем христианской мире. Албания относится к числу тех стран, где первые христианские общины возникли задолго до 4 века, до становления христианства государственной религии. В начале первых веков нашей эры в Албании проникают первые христианские миссионеры, апостолы, ученики апостолы из Иерусалима, из Сирии и создают первые христианские общины. Это первое, я думаю, в первую очередь способствовало наличие в Албании задолго до первого века нашей эры древних еврейских поселений, первом веке нашей эры и мазареев, христиан иудеев. Албанская традиция взаимного распространения христианства различает два периода, последовательно сменивших друг друга. Первый так называемый апостольский период связан с именами апостола Фадия, Варфоломея, и ученика апостола Фадия Елисея, который датируется временем до 4 века, когда христианство проповедовалось на сирийском языке как апостолами их учениками, так и сирийскими миссионерами и назареями. Второй греко-киевский период проповеди христианства на греческом языке связан с именем Григория Просветителя, парфянского происхождения, и албанского царя Хурмара 4 век, когда христианство становится государственной религией. Албанская церковь по своему происхождению изначально была непосредственно связана с Иерусалимом, Иерусалимской церковью, Иерусалимским патриархатом. В этом аспекте албанская церковь имеет аналогию с грузинской церковью. Согласно албанской традиции, ученик апостола Фадия Елисей, выйдя из Иерусалима, просветил три страны исторического Азербайджана – Чулау, Пенемин и Албанию. Святой патриарх Елисей прибыл в Киш, в Шафинский район, основал церковь и принес чистую бесплодную жертву. Это место является первоначальным истоком церквей наших и началом посвящения. Церковь Гиш была матерью церквей восточных, то есть митрополии. Условной датой проповедовательской деятельности Елисея следует считать промежуток 51-62 годы. Согласно данным другого албанского историка 13 века Степана Савонбеля, апостол Варфоломей, перейдя реку Арах, вступил в семью, затем в Чиван, и в Волгограде тоже построил церковь. Итак, албанская церковь была создана епископством и митрополия. И проповедовали христианство как сам апостол Варфоломей, так и ученик апостола Фадия Елисей. Эта церковь, которая пишет поныне, существует благодаря новой этничности, политеизму, результатом которого является уважение, почтение, бережное отношение к культу любой конфессии. В 4 веке со становлением христианской государственной религии в Восточной Российской империи в Албании христианство было признано уже албанским царем и албанскими царями последователями. Это идеология медиации албанских царей, как и последователей великих князей Пирамиды, которые пытаются объединить, скрепить этническую пестроту посредством единой конфессии и изжить политеизм, языческие верования и зороастризм. Самостоятельно от экипажа албанской церкви определялось двумя причинами – апостольским началом церкви и политическим статусом Албании, ее полной независимости от Восточной Римской и Персидской империи. В 5-8 веках в Албании насчитывается 12 епископств. Это очень большое, имеет большое значение, эти епископства охватывают всю территорию. Албанский царь и знать создали материальную базу албанской церкви и духовенства, которым перешла земля и богатство языческих храмов, а с населения страны взимались многочисленные подати. Албанская церковь, в отличие от всех церквей, постоянно поддерживала, это было неестественно, поддерживала связь с кочевниками тюркоязычного мира, который находился за кавказскими проходами за Дебендом. С целью расположения их к себе и приостановления их систематических нашествий, албанская церковь стабильно поддерживала с кочевниками конфессиональную связь, посылая к ним христианских проповедников и распространяя там христианство. До завоевания Албании арабами албанская церковь изредка вовлекалась в теологические споры, которые волновали христианский мир. Откуда идет история
толерантности, отношения к учению Павла Самосадского, Нестера, а также к Палтитонскому собору. После же завоевания Кавказа арабами, арабский халифат, пытаясь координировать действия подвластного и христианского населения, поддерживал в нем монофизитство. Иисус Христос – только Бог. Противовес диофизитству. Иисус Христос – и Бог, и человек. Значит, диофизитство исповедовали Византийской империи. При арабах албаны неизменной части страны подверглись конфессиональной этнолингвистической ассимиляции, то есть они приняли ислам и ассимилировались тюркоязычными племенами, которые также приняли ислам. Албаны, проживающие в горах, сумели возродить с 9 до 19 века албанские политические образования. Следует отметить, что все албанские политические образования были в составе всех азербайджанских государств, составляя их неотъемлемую часть государства саджидов, салавидов, шададидов, атабеков, карабуэльмы, сефевидов и в составе Карабахского ханства. После завоевания Кавказа России было принято положение о ликвидации албанской патриаршей церкви. Вот тогда начался процесс деэтнизации албан. Большая часть албан приняла ислам, тюркизировалась. Часть арменизировалась, часть грузинизировалась. Часть албан удин сохранилась в Армении, в русском Каролинском районе Азербайджанской республики. Они будут отдельный доклад. Характеризуя так, речь идет немаловажную роль сыграла и на этническое окружение мусульман, которое характеризуется высокой толерантностью. Речь идет о мусульманском азербайджанском народе. К албанскому этносу, кроме удин, относятся лезгины, ельги, цапковики, налогцы, крысы, албаны, муки, выгулки, рыбурцы, нигилоицы. Они приняли статус исконерность. Теперь кратко в двух словах скажу причины толерантности в азербайджане. Двухтысячелетнее стабильное проживание многочисленных этносов на одной и той же территории в составе меняющихся государств политических режимов, где-то считается азербайджанское государство. Второе. Наличие трех религиозных систем, единства христианского ислама, с их терпимым, лояльным отношением друг к другу, тоже сближало этносы. Сейчас кончаю. И главное. Албанская церковь, новоэтничное население страны были далеки от последующих после VII века догматических споров, церковных распрей, всяческих многочисленных ересей, которые распирали все западные церкви и, соответственно, все население западных стран. Так, немалую роль сыграло становление тюркского языка, 18 века языков, межэтническое общение, на котором говорили и ираноязычные, и иудеи, и тюрки. То есть не было причин и поводов недопонимания этносов. Азербайджанский народ – это как большое древнее древо, имеющее много... Мистер Алжин Асгадов. Мне сложно было внести 1400-летнюю историю ислама после минуты. Ислам в Азербайджане является религией большинства населения. По разным данным, от 93% до 95% населения является этническим мусульманами. Здесь представлены разные течения ислама. Примерно 70% мусульманского населения является шиитами, а 30% суннитами. Суннизм представлен здесь ханафизмом и шиитизмом. Это уже течение суннизма. Процесс распространения ислама на территории Азербайджана начался с середины 7 века. Как пишет арабоязычный историк Ахмад Аль-Баразури, уже во времена правления второго халифа Омара ибн Хаттаба Азербайджан был включен в состав мусульманского халифата. Интересен тот факт, что распространение ислама в Азербайджане продолжалось в течение примерно 2 веков. Интересен тот факт, что история распространения ислама именно на территории Азербайджана более напоминает историю мирных соглашений. Так, в 18 году хиджра, как мы знаем, это 623 год. В 18 году хиджра был заключен мирное соглашение с народом Азербайджана, в 21 году с Муланом, в 22 году с Ширваном, в 25 году с Тебризом, Талышем, Фарганом и другими городами. Это территории нынешнего Азербайджана. Как пишет историк Ягуль Хамали, в мирных соглашениях ясно было написано, что, цитирую, из населения никто не будет убить, пленен, храмы не будут разрушены, населению не будут препятствовать праздновать свои праздники и делать в религиозном плане то, что делали раньше. После завоевания Азербайджана подавляющее большинство населения продолжало исповедовать свои традиционные религии.
На территории Аргана, Ширвана и Мугана большинство населения были христианами. Это северная часть Азербайджа. А на юге преобладали зороастрийцы. Там же были мазохизм и манизм. Мусульмане вели себя по отношению к поверенным народам так, чем в значительной мере отличаются от прежних правителей этих областей. Единственным условием было выплата налогов не мусульманским населением, а одно государство. Взамен государство обеспечивало свободу и защиту своим подданным, независимо от их вероисповедания. Ни в одной историческом источнике нет сообщений о попытке насильственного насаждения ислама в Азербайджане. Процесс принятия с населением ислама шел естественным образом. Более того, историки сообщают, что некоторые халифы даже препятствовали принятию ислама на земле, так как после этого сокращались поступления налогов в казну государства. Первыми начали принимать ислам население юга Азербайджана. К концу 8 века исламизация юга была завершена. На севере Азербайджана исламизация шла медленнее. Тем не менее, уже в 9 веке процесс приобретает массовый характер. Так, в 886 году население города Барда, которое было столицей Кавказской Албании, приняло ислам. Здесь нужно отметить роль ислама в этногенезе азербайджанского народа. Дело в том, что разные идеологические и философско-политические направления на южном и северном территориях Азербайджана, где были распространены самые разные верования, мешали объединению нации. И здесь ислам сыграл огромную роль в объединении и формировании единой нации, а в дальнейшем в окончательном этногенезе азербайджанцев. По мере ослабления халифата на территории Азербайджана со времен Азербайджана стали образовываться первые мусульманские государства, наиболее ранними из которых являются государства Ширвана-Шаха. Этот титул был возрожден с 8-9 века. Ширвана-Шахи были вассалами сначала аббасидского халифата, а после его ослабления разные времена империи – Кубейхидов, Сельджубидов, Тимуридов, Каракоймулу, Аккоймулу, Саревидов. Во времена Саревидов, в конце 16 века, он прекратил свое существование. Особое место в истории азербайджанского народа занимает селевитское государство. Так, Шах Исмаил, основатель шахской династии селевитов, состав государств, в которые входили Азербайджан, Иран, большая часть Афганистана, часть Ирака, Армении, был родом из Азербайджана. Именно тюркские племена, как называли азербайджанцев тогда, были основными его сторонниками. И именно в Азербайджане он создал свое государство, был коронован и затем объединил названную еще территорию. Долгое время во дворце Саравида азербайджанский язык был государственным языком. Во время русско-иранских войн 1807, 13, 26, 28 годов территория современного Азербайджана, а именно северная его часть, была завоевана Россией и вошла в ее состав. Россия, хотя и открыла в Азербайджане православные миссии, однако препятствия в религиозном вероисповедании местному населению не создавала. Мусульманские мечети, медресы продолжали действовать. Народ исполнял свои обряды, религиозные праздники. Православные миссии в основном работали с переехавшими на Кавказ русским населением. Однако, чтобы ослабить связи азербайджанских мусульман с мусульманским религиозным центром в Заречном, по приказу российского правительства было создано местное духовное управление мусульман. Эта политика была свойственна российскому государству и применялась во всех завоеванных мусульманских территориях Российской империи, от Кавказа до Поволжья и его Дагестана. Руководителем духовного управления мусульман на Кавказе был избран шейх-ислам. Он избирался из шиитского духовенства для работы с шиитами, а его заместителем был муфтий сунит для работы с суннитским населением. После установления в Азербайджане советской власти в 1920 году начались проблемы и у мусульман в стране. Хотя до 1928 года советская власть и не препятствовала религиозным обрядам, с 1929 года началось тотальное наступление на религию, стали закрывать и разрушать мечети, медресе, духовные лица арестовывались. В дальнейшем их пересылали в Сибирь или просто расстреливали. В течение нескольких лет было уничтожено большинство духовенства закрытых всех храмов. Лишь во времена Второй мировой войны, в 1943 года, советское правительство дало частичное послабление в этой области, открыло несколько маленьких домов, хотя свободное исполнение религиозных обрядов обычным гражданам было практически невозможно вплоть до развала СССР. Нужно отметить, что ту же судьбу разделили все народы бывшего СССР, независимо от вероисповедания. После независимости, которую Азербайджан завоевал в 1991 году, начался процесс возврата к национальной духовной истории. Начали восстанавливаться и строиться мечети, издавалась религиозная литература, люди учили свою религию. Приведу некоторые цифры. К моменту развала СССР
К моменту развала СССР в Азербайджане было всего 17 мечетей. В данный момент их 1800. К моменту развала СССР религиозные обряды пополняли менее 0,1% населения. В данный момент, согласно результатам разных опросов, около 20%. Раньше было всего несколько религиозных общин. На данный момент прошли регистрацию более 500 мусульманских религиозных общин. Наименование религиозной литературы издавали в стране исчисляется тысячами, в то время как раньше не было ни одной. В стране действуют два вуза, дающих теологическое образование. Их уже окончили более 3000 студентов. Более 1000 молодых людей получили высшее теологическое образование в других мусульманских странах. Издается около 10 мусульманских изданий. Действуют около 50 интернет-ресурсов, дающих информацию об исламе. Как я уже сказал, 95% населения Азербайджана идентифицируют себя как мусульмане и верующие, хотя практикующие мусульмане не более 20% населения. В то же время, за весь период независимости, когда шло усиленное возвращение к истории, не зафиксировано ни один случай религиозного противостояния между мусульманами и последователями других конфессий. Даже в разгар войны с Арменией, в результате которой при поддержке ряда государств Армения оккупировала 20% территории Азербайджана, которая в самой Армении частично приняла религиозный окрас, так как Григорианская церковь Армении вмешивалась в эту войну и пыталась сказать им такую религиозную суть. В Азербайджане никогда не было даже намека охарактеризовать эту войну таким образом. Ни среди политиков, ни среди населения, ни среди верующих. Хотя и защиту своей территории мусульмане определяли как священный долг. Интересны другие факты застоя отношения мусульман и непоследователей других конфессий к Азербайджану. Как я уже отметил, история распространения ислама шла без признаков насильственности. Возможно, именно эта традиция ненасильственности и в отношении веры сохранились и позже. Возможно, именно это позволило сохранить свою самобытность и религиозное воззрение некоторым народностям древних кавказских Албаний, которые уже более 1400 лет, несмотря на мусульманское большое население, до сих пор остаются христианами, средств представителей этих общин, они здесь участвуют. Именно терпимость и уважение дала возможность сохраниться свободно действуя другим религиозным общинам, которые пришли в Азербайджан позже, например, Русская православная церковь. Она никогда не характеризовалась как проводник имперской политики в Азербайджане. История самого Азербайджана имеет примечательные факты терпимости, взаимного уважения и толерантности. Чуть в ограниченное время я не могу все перечислить, хотя несколько фактов я скажу. Вот здесь представитель еврейских общин рассказал о 2000-летней истории иудаизма в Азербайджане. Еще хочу отметить отношение к другим христианским общинам. Здесь господин министр сказал факт 100-летней давности, когда в Азербайджане церковь была построена за счет азербайджанского мусульманского бизнесмена. Но такие факты продолжаются и ныне. Например, один из церквей в Азербайджане, церковь Жан Мироносца, несколько лет назад тоже был полностью отреставрирован за счет азербайджанского бизнесмена. Еще хочу отметить храм огнепоклонников, который стоит на окраине Баку. Он не памятник Дайсонского района, он построен в 17 веке, в средние века, когда власть в Азербайджане принадлежала почти теократической мусульманской династии. Нигде в мусульманском мире невозможно представить, что в средние века было дано разрешение на постройку храма, считающего язычниками огнепоклонников. Тем более о построении храма просили не проживающие огнепоклонники, а приехавших из Индии зороастрийцы. Этот храм до сих пор сохранился и недавно был полностью отреставрирован, хотя никаких огнепоклонников в Азербайджане давно нет. К сожалению, бывают попытки распространить идеи радикализма, экстремизма и в Азербайджане. В основном это пытаются сделать эмиссары из некоторых зарубежных мусульманских стран, с этой целью увозят за рубеж для соответствующих подготовки представителей азербайджанской молодежи. Однако такие попытки обречены и не только не заработают поддержку среди населения, а наоборот, вызывают общественное порицание. Герои фонда, что такие идеи бывают обречены, принадлежит не только государству, которое пытается не давать разговаривать такой пропаганде. И такой в основном принадлежит традиции и мировоззрению азербайджанцев, независимо от их веры. Не верю, что почти тщетная история будет продолжаться. Thank you for the rich set of discussions and ideas on the table. Although the time is run out, however, it will be injustice to such just a presentation that we didn't open the floor for at least one or two clear and succinct questions. So the floor is open. Any comments or questions? Please. My name is George Sheikh. I led a delegation to Azerbaijan 5 months ago. In fact, we had a debate in the House of Lords a couple of days ago.
and I spoke in the debate. I'm pleased that we have with us here representative of the Jewish and Christian communities. And in fact, I was supposed to go to another meeting, but I've decided to stay here because I've learned a lot by listening to what our Jewish friend or Christian friend said. One thing I noticed about Azerbaijan, apart from the fact that, of course, they've created a great deal of wealth and they're using the wealth in a very positive manner, was most impressed by what the president has done. In fact, we had a long meeting with the president. And in my speech on Wednesday, I spoke about the fact that I attended a meeting which was chaired by the Minister of Religion and the stress of that meeting. And I spoke to some of the delegates is to give the message that Islam is a religion of peace. And I'm so glad to hear from our Jewish friend and our Christian friend that not only other religions are tolerated but accepted. And we have also our friend, our Muslim friend talked about is Zoroastrian, because that religion goes back in Azerbaijan going back many, many years. I chair the Conservative Muslim Forum. I talk about interfaith dialogue quite often. I'm very much involved in building bridges between the various communities, and to see that this is happening in Azerbaijan is indeed very, very encouraging, and I wish you well, and I hope that spirit of harmonious relationship is continued not only in Azerbaijan, but in the United Kingdom and other countries as well, where we must build bridges between the various communities. Thank you, Lord Sheikh. Wonderful. Thank you. In your spirit, I should point out the wonderful discussion of the Christianity in Azerbaijan was given by someone of Muslim heritage. That is the spirit of Azerbaijan. So I think this was a comment rather than a question. And are there any other comments or questions from the floor? I think we can take about one more before it's... any further points? I think it's food for thought, people thinking about it, and I'm sure during the small break that we have in front of us for about not more than 70 minutes, I'd like you to take a breather and return for the next exciting session. So thank you, and let's thank all the speakers, the panel, and to start with them. Solidarity for booking the room, and thank you very much indeed for that. And I invite you all later to say a word. Mr. Chairman, Your Excellencies, Lords, Ladies, my name is Mustaq Mishari, I'm coordinator of Al-Bajr Parliamentary Group, and I should have spoken at the beginning to welcome you all in this room, which we have booked under Al-Bajr Parliamentary Group. My chairman, Dave Nelson, member of parliament from Glendon, couldn't be here. He just left before 4 o'clock, he was up to 3:30 because we were expecting some of you to have a cup of tea with us, but you were engaged other places. So I'm very pleased to welcome you all here. I hope you have enjoyable as many days as you are here. I don't know, some people might be here for a few days, some people might be many days. I think Azerbaijan, although it is small in number, 9 million almost, but it is a big in heart because it has a long history, as we have just heard from some of the speakers. So everybody in the world can learn from small countries and with big historic background. My Lord, I'm very pleased to host this and very happy to work with Azerbaijan community in the United Kingdom, because I was born in Pakistan and I came here many, many years back. I was a counselor, I am now only older man, and I know His Excellency, I come across him very regularly in Royal Borough of Kensington, Chelsea. So thank you very much once again, and welcome to London, and especially to House of Parliament in Booth Riding. Thank you. Islamic Conference EU Forum for Dialogue and Cooperation. And in the first panel, we all have listened to our distinguished panelists about the retrospective analysis of the interfaith dialogue in the roots and foundations of the tolerance in Azerbaijan.
And in this panel, we're going to learn about the current states of the tolerance in Azerbaijan, which is, I think, important, because so far we saw where we were and how it works now in the current Azerbaijan, the independent Azerbaijan. That's why it's very important. And we would start with the majority, religious majority in Azerbaijan, which is Muslim people. And I would introduce Mr. Argit Shirinov. He is a professor of theological department of the Baku State University. Please. Thank you. On my work, ladies and gentlemen, I'm representing the Muslim community in Azerbaijan. My topic is the religious tolerance in Azerbaijan and Islamic aspect, this tolerance and the state of Muslim community in Azerbaijan. As you know, Azerbaijan has always been at the crossroads of different religions and civilizations. Historically, many great religions of the world have spread there. In the present time, the representatives of the three Abrahamic religions live together in our country, and there is not any problem between them based on religious difference. As a representative of one of the Islamic communities of Azerbaijan, I would emphasize that one of the factors that has been provided the culture of living together in our country is Islam's approach to the representatives of other religions, in particular to Jews and Christians. We can witness in the Quran and prophetic tradition, which are the two main sources of Islam, a tolerant attitude towards the representative of other religions. The Holy Quran, calls Jews and Christians Ahl al-Kitab. It means people of the book, people to whom God gave a holy book, as well as Islam aspects them as Ahl al-Dhimmah, the people of the covenant of protection. There are also many verses of the Holy Scripture which, by rejecting intolerance, pave the way for religious tolerance. For instance, the Quran identifies Muslims as Ummah Basar, the middle community. The middle community is one which stays away from all kinds of extremism. Our holy book also rejects the notion of converting people to the religion by force. The following verses are the sharpest examples of the Quran's attitude towards possible proselytism. There is no compulsion in religion. For you be your way, and for me mine. In the city-state which was established by the Prophet Muhammad, Jews, Christians, and even idolaters, who did not fight against Muslims, they practiced their religion freely, and as well as the requirements of their religion. Once the Prophet permitted the delegation of the Christians from Najran, numbering 60 people, to perform their religious ceremony in the mosque of the Prophet in Medina. Again, the following historical fact, which is narrated in historical sources, reflects the Prophet's attitude towards the representatives of other religions. It's reported that as a funeral of a Jew passed before Prophet Muhammad, as a sign of respect, he stood up. "Why did you stand up for a Jewish funeral?" he was asked. The Prophet replied, "Is it not a human soul?" In this context, the following words, taken from the famous letter of Imam Ali, who was the Prophet Muhammad's son-in-law and his cousin and the first Imam of Shiite Muslims, to his governor in Egypt, Malik al-Ashtar, are very meaningful. He says, "People are of two categories. They are either your brethren in religion or your brethren in kind." It may be very ordinary for us who lives in the 21st century Europe, but considering the fact that they were expressed, these verses were expressed nearly 1,500 years ago, when humanity lived in slavery, then we can accept this verse as genuine. One of the reasons for the success of Azerbaijani model tolerance, which enables different religious groups to live together without any serious problem, is the secular structure of Azerbaijani state and the state's approach to religion. Our state is not based on the views of any religious worldview, as well as it provides its citizens with
practicing their beliefs freely. At the same time, the Azerbaijani state tries to help religious communities from different religions to cope with the problems they meet. Many mosques, churches, and synagogues, which were destroyed or used for other purposes in the Soviet period, have been rebuilt or restored by the government and given to the use of believers. For the reason that I am here representing the Muslim community, I would like to speak on the state of Muslim communities in our country. After our country regained the independence, many Islamic traditions, which were prohibited in the Soviet period, were revived, and now we celebrate our religious holidays without any restrictions. The two major holidays of Islam, Ramadan and Eid al-Adha, have been declared by the Azerbaijani state as republic holidays. The activities of Ashura, which are very important for Shiite Muslims, are freely celebrated. Today, we have about 1,300 mosques, more than, and near most of them have been recently restored. It's worth emphasizing that only 18 mosques were operating in the period of regaining our state independence. Many of our mosques were built or restored by the Azerbaijani government. For example, Bibi Heybet Mosque, which was built over the tomb of the daughter of the 7th Shi'i Imam, Musa al-Kazim, and which is a holy place for many Muslims in Azerbaijan, were completely destroyed in the Stalin period. This mosque was rebuilt after the independence and then reconstructed and enlarged by the presidential decree in 2005. Ajdar Bey Mosque and Juma Mosque in Old City in Baku and many other mosques and holy shrines have been reconstructed by the government support. This process is continuing not only in Baku but also in regions. Many mosques in regions have been built or restored either by Muslim communities or by the government. However, we have some difficulties in this case. Namely, many mosques and holy Muslim shrines were completely destroyed during the Armenian occupation in Karabakh and surrounding places. And now, because of the occupation, we cannot rebuild or restore our religious buildings there. Presently, more than 500 registered Islamic religious communities freely function in our republic. All Islamic communities gather under the same roof of Caucasian Muslim Office. It should be emphasized that this office represents both Shia and Sunni Muslims. And unlike some other Muslim countries, we do not have any sectarian problems between these two groups. Sunnis and Shiites worship together in all mosques in Azerbaijan, and this fact shows that the social structure of our country is far from extreme inclinations. The religious community that I present is called the Community of the Mosque of Theology. We are a Muslim community living in Baku. Our mosque was built in 1993. It's worth indicating that our community is one of the biggest communities in Baku. Namely, in our mosque, approximately 5,000 believers perform the Friday prayer, which is one of the most important prayers in Islam. The main activities of our community are realized in our mosque, and our main purpose is to provide people with a comfortable atmosphere where they can perform their prayers. Furthermore, our community attempts to offer its help in solving some social problems within the bounds of our possibilities, like helping the poor, as well as struggling with drug addiction and alcoholism. We often hold fundraising events for this purpose. We also organize special free courses aimed at teaching Muslims their religion and its holy texts. It's worth here noting that our mosque and community has a unique structure in terms of the Islamic world. Namely, as I mentioned above, people who belong to different sects and denominations of Islam, in particular Sunni and Shia Muslims, perform their prayers all together, and they all take part in the activities of our community. This, in turn, shows that our community stays away from sectarian fanaticism. Furthermore, our community has good relationship with traditional Azerbaijani Jewish and Christian communities. It's based on mutual understanding and respect. In particular, the International Day for Tolerance on 16 November, we hold meetings and seminars on religious tolerance.
our community also tries to help other Muslim communities to cope with their problems. Know that we have also a number of problems like any other community. But now we try to overcome these problems, and we believe that we will manage to cope with these difficulties. And in conclusion, it could be said that Azerbaijani model of religious tolerance is one of the unique examples which is needed to be investigated and which can contribute to the solution of the crisis of religious discrimination and intolerance that is unfortunately spread in the present day world. Thank you for attention. One of the most prominent poets in Azerbaijan, Bakhtiar Bahakzadeh, was from Shaki, the region of Azerbaijan, was saying that historically, when Shiite, the young girl and boy wanted to get married, they went to Shi'i Mullah, the cleric, asked to conduct religious ceremony. He usually sent it to the Sunni, and then Sunnis go to the Shi'i, Sunni to for say religious ceremonies. He usually sent it to the Shias, which is the element and component of not the, just mutual tolerance, but also a mutual trust. Next is the Mr. Yevgeny Brenesin. He is a representative of Ashkenazi European Jews in Azerbaijan. Уважаемые участники конференции, дамы и господа, прежде всего разрешите поблагодарить организаторов конференции за приглашение на эту конференцию. За вас ничего я сказал, собственно. Это же общее мнение. Первые евреи в Азербайджане, как уже говорилось, появились больше 2500 лет назад. Евреи же Ашкенази, выходцы со стран Восточной Европы, впервые появились в Азербайджане после завоевания Российской империи части Азербайджана в начале 19 века. В основном это были те, кто бежал из так называемой черты оседлости, существовавшей в Российской империи, так как в Азербайджане евреи никогда не знали подобных ограничений. В 1832 году в Баку появилась первая ашкеназская синагога. Следующим этапом было бурное развитие в середине 19 века не самой промышленности в Баку, что сыграло решающую роль в притоке в регион представителей различных национальностей, в том числе, конечно, евреев. Главным образом это были люди интеллигентных профессий, инженеры, экономисты, строители, архитекторы, педагоги, писатели, врачи, музыканты и так далее. В 1913 году численность еврейского населения в Баку достигла 9690 человек, что составляло 4,5% всех жителей города. И в основном это были евреи и ашкеназы. Отсутствие антисемитизма и отмеченный социальный состав прибывших эмигрантов определяли и до настоящего времени определяют своеобразие еврейской общины Азербайджана. С течением времени между евреями и азербайджанцами сформировались дружеские отношения. Эти два народа с различным вероисповеданием в прямом смысле слова породились друг с другом. Несмотря на старания властей как царского правительства, так и в советское время, привить вирус антисемитизма азербайджанскому народу так и не удалось. По переписи населения, проведенной в 1926 году, в Азербайджане проживало 27 тысяч евреев, из них 19 тысяч европейских евреев, или, как говорится, евреев ашкеназов. Проживая на территории Азербайджана, евреи по сегодняшний день продолжают бережно относиться к своей вере, к обычаям, праздникам и законам, предписанным священным кодексом. Сегодня в Азербайджане созданы все надлежащие условия для проживания и свободного вероисповедания евреев, ну и, как уже было сказано, и других людей, других вер. Представители этого народа, который является неотъемлемой частью нашего общества, всегда чувствуют опеку и поддержку со стороны руководства страны. Сейчас на территории Азербайджана существуют три еврейские общины – евреи ашкенази, грузинские евреи и горские евреи. В местах проживания еврейского населения реставрируются старые и строятся новые синагоги, открываются школы, возрождается культурная жизнь. Евреи проживают не только в столице городе Баку, но и в других районах Азербайджана. А поселок Красная Слобода в городе Куба – это единственное на всем постсоветском пространстве место, где продолжают компактно проживать евреи – около 4000 человек. Многие ученые называют это явление феноменом жизни современной диаспоры. На сегодняшний день в Азербайджане функционирует 7 синагог. 3 в Баку, 2 в Красной Слободе, 2 в Алузе.
В 2003 году вместо старой синагоги европейских евреев, размещавшейся в полуподвальном помещении, было построено новое здание синагоги евреев Ашкенази и грузинских евреев. В марте 2011 была открыта построенная на средства государства новая синагога Горской еврейской общины. В Баку действуют две еврейские школы, еврейский детский сад, религиозные школы и шива. О внимании к евреям со стороны официальных властей говорит факт преподавания иврита в Бакинском государственном университете. В Баку функционируют такие организации, как женская еврейская организация ХАВА, молодежная организация евреев, еврейский культурный центр, благотворительное общество Хесед Верша и Джон. В 2012 году правительством Азербайджана и лично президентом страны Ильхамом Алиевым были выделены средства на помощь различным религиозным общинам. И на эти деньги нами был написан и внесен в синагогу новый свиток священный дом. За что и спасибо президенту и правительству. Всем известно, что евреи никогда не притеснялись в Азербайджане. Даже в периоды обострения антисемитизма в СССР до Азербайджана доносились лишь отголоски тех страшных процессов. Еврейская община Азербайджан никогда не сталкивалась с проявлениями антисемитизма. Многие ее представители принимали активное участие в политической, экономической и культурной жизни республики. Можно долго перечислять тех, кто составил золотой фонд науки и культуры Азербайджана, многих из которых перечислили уже мои коллеги, выступавшие передо мной. До сих пор в Баку сохранились мемориальные доски на зданиях, где жили видные представители еврейской национальности. Физик Лев Ландау, заслуженный врач республики Соломон Гусман, национальный герой Азербайджана, Альберт Агаронов, погибший в боях за территориальную целостность Азербайджана, врач-травматолог, член-корреспондент Академии медицинских наук ИЗА. Многие годы директором Азербайджанского государственного театра русской драмы являлся Фридман, а в настоящее время директором этого же театра является Александр Шаус. Всему миру известно толерантное взаимоотношение между главами исламских, православных и еврейских конфессий в нашей стране. Это может являться примером и для других государств. У нас в стране толерантность воздвигнута в рамках государственной политики. Толерантность у народов Азербайджана объясняется также очень невысоким процентом миграции из республики. Немаловажным фактором служит и значительное улучшение экономической и политической ситуации в Азербайджане и активизация деятельности различных еврейских организаций, появление культурных, благотворительных и общеобразовательных еврейских центров на территории республики. 18 сентября 2001 года было опубликовано приветствие президента Азербайджана Гейдара Алиева, национального лидера Азербайджана, еврейской общины Азербайджана с поздравлением в связи с праздником Рош-Хашана, это еврейский Новый год. Евреи, испокон веков поселившиеся и проживавшие в нашей стране, говорилось много, никогда не подвергались в Азербайджане преследованию, дискриминации, сохранили свои национальные культурные обычаи и традиции. В настоящее время наши граждане евреи принимают непосредственное участие в научно-культурной, общественно-политической жизни республики. Преданно выполняет свой гражданский долг в процессе строительства независимого государства. Еврейская община хорошо помнит, что их исторической родиной является священная земля Израиля. Но и на азербайджанской земле еврейский народ проживает более 26 веков. Здесь похоронены наши предки, и это для нас священно. Азербайджан – наша родина, азербайджанцы – наши братья. Трагические события января 1990 года, когда в результате политической неустойчивости в Азербайджане произошли кровавые столкновения, инициированные армянским конфликтом, и в Баку были введены советские войска, в результате жестокости при вводе войск погибло более 120 мирных жителей различных национальностей, среди которых были и евреи. Армянская агрессия, изгнание азербайджанцев с родных земель, зверское убийство женщин, детей, стариков, оккупация 20% исторической территории Азербайджана, более миллиона азербайджанцев-беженцев. Этот трудный период еврейский народ даже пережил с Азербайджаном. Если посмотреть на политическую сторону нашей жизни, то можно сказать, что в последние годы в Азербайджане произошли очень большие изменения. Мы, граждане Азербайджана, активно участвуем в этих изменениях и пытаемся вовлечь в это дело наших соотечественников, проживающих за рубежом. Еврейские общины, сформированными евреями, переселившимися в Америку, в Израиль и другие страны из Азербайджана, поддерживают свою родину, Азербайджан. Это охватывает социально-экономическую, общеобразовательную, здравоохранительную, культурную, научную и прочую сферу.
Благосостояние азербайджанского народа растет с каждым днем. Созданы благоприятные условия для бизнеса. Мы с надеждой смотрим в завтрашний день и становимся свидетелями успешного осуществления политическо-экономического курса общенационального лидера азербайджанского народа Гейдара Алиева и его достойного преемника, нынешнего президента Азербайджана Ильхама. Друзья, у конфликтов, происходящих на нашей стране, на нашей планете, могут быть необратимые последствия. Но религиозный факт может и должен сыграть особую роль при отвращении этих конфликтов. У Азербайджана есть хорошая традиция в этой области, которая заключается в толерантном взаимоотношении религиозных конфессий. Эти взаимоотношения создают условия для того, чтобы ни при каких обстоятельствах не возникали подобные события. Где господствуют фундаментальные религиозные и человеческие ценности, там речи не может быть о конфликте. Это является целью всех божественных религий. Возможно, именно по этой причине Азербайджан является страной, где никогда не было антисемитизма. Мы между собой часто задаемся вопросом, почему именно здесь, на территории нашей страны, много веков существуют условия для дружного совместного проживания представителей различных наций и различных религий. Господь щедро одарил землю Азербайджана природой, ресурсами. На территории Азербайджана, это, наверное, единственное место на Земле, есть 9 из 11 типов климата Земли, которые создают здесь условия, существующие на большей части Земли. Энергия, заложенная в природе Азербайджана, в ее земле согретой южным солнцем, рождает мужественных, талантливых и самодостаточных людей, которые не способны на злость и нетерпимость к людям других национальностей и религий. Могу добавить, что даже в азербайджанском национальном костюме единственным из всех кавказских народов отсутствует оружие, какое-либо оружие, кинжал, ничего нет в азербайджанском национальном костюме. Это свидетельствует о миролюбии азербайджанцев. Все это позволяет много веков жить в мире и дружбе всем народам, населяющим эту благословенную землю. Благодарю за внимание. Спасибо, господин Куренес. Действительно, это очень удивительный факт, что в течение евреи живут в Азербайджане в течение многих-многих лет, никогда не встречались, не сталкивались с антисемитизмом. И это тоже подчеркивает еще раз факт толерантности азербайджанского народа. Next, we are going to listen one of the most ancient churches in Azerbaijan, which is Orthodox Christian Church. Before the Afandiev, Archpriest of Baku Diocese of Russian Orthodox Church. Азербайджан является государством, в котором мирно живут на протяжении весьма длительного времени представители традиционных мировых религий и различных национальностей. Исторически азербайджанский народ всегда был терпим к другим религиям и относился к ним весьма уважительно. Это, можно сказать, национальная черта азербайджанского народа, неотъемлемая часть его менталитета. Как представитель Бакинской партии и Русской Православной Церкви, мне бы хотелось рассказать вам о жизни православной общины в Азербайджане, ее истории, современном уровне взаимоотношений с иными религиями и государством. История христианства в Азербайджане, как уже было сказано, насчитывает 2000 лет. Появление христианства на этой земле связывается с одним из учеников Христа, апостола Варфоломея, который в 71 году проповедовал христианство и принял смерть в городе Бакура. В первом тысячелетии христианство широко распространилось в Кавказской Албании, на территории которой находится современный Азербайджан. И в 4 веке здесь была организована самостоятельная албанская церковь. Новый импульс для своего развития христианства получило с начала 19 века, когда с появлением русского населения в Азербайджане начала осуществлять свою деятельность Русская Православная Церковь. В связи с увеличением православной христианской общины и для упорядочения религиозной жизни в 1905 году была учреждена Бакинская епархия. К началу 20-го столетия этноконфессиональная структура Азербайджана уже успела сложиться в своих основных чертах. Уже в те годы в Азербайджане действовали мечети, православные храмы, часовни, синагоги, молельные дома. В то же время были образованы римо-католическая, лютеранская, а также ряд протестантских общин. Это свидетельствует о том, что Азербайджан уже в эти времена был много конфессиональным. Интересно, что в этот период принцип толерантности не только соблюдался, но и успешно развивался в Азербайджане.
Так, к примеру, когда в Баку строили новый кафедральный собор Александра Невского, то денежные пожертвования строительства собора внесли как мусульмане, так и иудеи Азербайджана. Свои коррективы в развитии межрелигиозных отношений внесли трагические события начала 20 века, которые одной из главных своих задач поставили уничтожение религии. Репрессиям были подвергнуты христианские, мусульманские и иудейские религиозные деятели. Большинство из них мученически закончило свою жизнь. Несмотря на мощнейшую антирелигиозную пропаганду в течение 70 лет, веру в Бога уничтожить не удалось. Более того, представители религиозных общин помогали и поддерживали друг друга в тот сложный период. Так, в 1967 году в городе Баку сгорел храм Архангела Михаила. На постигшее православных верующих несчастье многие мусульмане откликнулись состраданием и начали делать пожертвования на восстановление храма. А на вопросы православного духовенства они отвечали: «Горе тому городу, где сгорел дом Всевышнего». Кроме того, в восстановлении сгоревшего храма принял участие и Гейдар Алиев, который руководил в то время советским Азербайджаном. По его указанию выписывались строительные материалы, необходимые для реставрации храма. А это в условиях гонения на религию было неординарным событием. С обретением азербайджанцев самостоятельности вновь появилась возможность безбоязненного открытого существования традиционных конфессий. Был взят курс на стабилизацию жизни в Азербайджане, а толерантность стала одним из стратегически важных направлений для укрепления стабильности в обществе. Особое внимание стало уделяться этническим и религиозным меньшинствам. Так, в 1994-95 годах Гейдар Алиев, бывший тогда президентом Азербайджана, обратился к православному духовенству с предложением провести ряд религиозных праздников в более широком масштабе. В то время подобное предложение показалось очень странным, потому что страна находилась в глубоком экономическом и политическом кризисе. Но при поддержке Гейдара Алиева религиозные праздничные мероприятия были проведены, и со временем они стали традиционными. Ежегодно в Азербайджане, причем при поддержке правительственных кругов, широко проводятся рождественские и пасхальные праздничные мероприятия. В 1998 году при поддержке президента Азербайджана Гейдара Алиева была возрождена Бакинская епархия Русской Православной Церкви, прекратившая свое существование в 1936 году. В состав епархии вошли приходы на территории Азербайджанской республики. В настоящее время православие в Азербайджане является второй по численности религией после ислама. В республике успешно ведется межрелигиозный диалог. Православная община страны, насчитывающая около 200 тысяч человек, чувствует себя весьма уверенно. В Азербайджане открываются новые храмы, средствами которых активно жертвуют и мусульмане. Примером этому может служить главный храм Бакинской епархии, кафедральный собор святых жен Мироносиц. Собор символизирует собой прекрасные взаимоотношения между мусульманами и христианами. Этот храм, построенный в начале 20 века, был восстановлен в начале 21 века на средства известного мецената, азербайджанца-мусульманина Айдына Курбанова. На торжественном открытии кафедрального собора присутствовал президент Азербайджанской республики Гейдар Алиев. Также в настоящее время по инициативе архитектора-мусульманина безвозмездно подготовлен проект по реставрации древнейшего православного храма в честь Архангела Михаила города Баку. Также свидетельством хороших отношений между государством и православной общиной могут служить и многие другие факты. Ярким примером хороших отношений, а также оценки деятельности Бакинской партии в развитии межрелигиозного диалога служат высокие правительственные награды ордена Шафет и Достук, которым награжден глава Бакинской партии архиепископ Александр. Показателем конструктивных религиозных государственных отношений служит распоряжение президента Азербайджанской республики господина Ильхама Алиева передачи Бакинской партии земельного участка и строительства на нем нового православного религиозно-культурного центра. О высоком уровне межрелигиозных отношений говорит проведение мероприятий совместно с представителями иных религиозных общин республиканского масштаба. У Бакинской епархии сложились особо теплые отношения с главой мусульман Азербайджана шейхом Кургисламом Алашипюром Пашазаде, который награжден высшими церковными орденами, а также с главами иудейских и католических общин.
представители традиционных мировых религий принимали свое деятельное участие в строительстве и открытии католического храма, а также синагог горских и европейских евреев. Представители традиционных религий также прилагают немало усилий в разрешении Нагорно-Карабахского конфликта. Так, религиозные деятели традиционных религий в Азербайджане неоднократно отвергали попытки представить армяно-азербайджанский конфликт как христианско-мусульманское противостояние. О уровне толерантности в Азербайджане свидетельствует и тот факт, что в центре города Баку по сей день стоит здание армянской церкви. В Азербайджане не тратится время на доктринальный спор, но проводится работа как государством, так и религиозными деятелями, направленная на мирную совместную жизнь народов, которые ждут от нас именно такой работы. Опыт Азербайджана в этой сфере и высокий уровень межрелигиозных отношений интересен для многих государств. Многие задаются вопросом, как стране с подавляющим большинством мусульманского населения удалось достичь такого уровня межрелигиозных отношений. Можно назвать несколько причин. Во-первых, исторически сложилось так, что на территории Азербайджана исповедовались разные религии, которые в разные исторические эпохи носили статус государственных. При господстве одной из религий остальные не ущемлялись права и пользовались уважением. Это наложило своеобразный отпечаток на самосознание и менталитет азербайджанского народа. Во-вторых, представители традиционных мировых религий на протяжении всей истории переживали вместе все те испытания, которые выпали на долю народов Азербайджана. Так, в 20 веке среди погибших за независимость Азербайджана представители самых различных национальностей и религий. Как следствие этого, у нас нет болезненного дробления на национальные и религиозные меньшинства. В-третьих, национальные и религиозные меньшинства не стараются противопоставить себя коренному населению, с почтением относятся к национальным и религиозным обычаям и традициям. Это, в свою очередь, порождает уважение со стороны коренного населения. И, наконец, в-четвертых, в Азербайджане созданы все условия для жизни и деятельности всех граждан, вне зависимости от национальной и религиозной принадлежности. Все чувствуют себя полноправными гражданами своей страны. И самое главное, в Азербайджане давно перешли от толерантности к конструктивному сотрудничеству в решении социально-общественных проблем. Каждый гражданин понимает, что многонациональность, а также поликонфессиональность составляет наше главное богатство. Благодарю за внимание. Usually in this kind of conferences, if it's held in post-Soviet countries, one of the post-Soviet countries, usually only representatives of traditional churches or traditional religious communities are represented. But today we're going to break this tradition and we're going to listen to one of the quite youngest churches in Azerbaijan, which is Protestant church titled Word of Life. And is representative of Protestant Church, Pastor Rasim Khalilov, please. What is yours? My Lord, ladies and gentlemen, distinguished guests and delegates of the conference, I'd like to thank Lord you for the opportunity to speak before you for this honorable convention and share with you about the place of modern Protestantism and Protestant Church in our multinational country. After Iron Curtain fall in the 90s of last century, Azerbaijan not only gained its independence from 70 years of Soviet regime, but also made a step onto the path of forming strong government with democratic foundation. A wind of change came into our young country in the sphere of fundamental freedom, such as freedom of speech, freedom of conscience, freedom of belief, which were violated by Soviet power. First time for the many years, the nation got the right to freely profess their faith, openly declare God's word without fear of persecution. Azerbaijan signed on a number of international treaties and took the responsibility which guaranteed to every citizen of Azerbaijan right to for the freedom of thought, freedom of conscience and belief, the freedom to change one's belief or creeds. The deliberated politics of our government built up on the constitution and democratic principles is a serious achievement as far as absence of ethnical and religious
clash gives a strong base for inner social stability of the society and the state in whole. Fortunately, the peaceful coexistence of multiple cultural and religious communities in our country became a natural choice of development supported by the dialogue with officials. Being one of the most rapid current of evangelistic Protestant movement in Azerbaijan with 1,000 members, and also under the impact of our historical Christian roots, goes back to the first centuries when the first Christian temples and first Christian communities were built up on the territory of Azerbaijan. Today we can say that along with other confessions and denominations, the Protestant Church also takes place in our society. Looking back, we have to remark that there is continuous dialogue between the government and religious communities, contributing to develop the mutual understanding and good relationships. The church I represent emerged in the early 1990s in Azerbaijan is called a new trend of Christianity. This church are also called non-traditional church. In the 70s, American theologian Harvey Cox, in his works dedicated to religion problems, one of the first extensively used the term postmodernist theology. As opposed to traditional church, non-traditional church put on the clothes of postmodernism and is becoming recognized in secular and religious circles. It is also characteristic of the modern church. In modern society, the usage of ready shapes and forms inherited from Protestants of the end of 19th and the beginning of 20th centuries. Having taken a clear position in the society, we would like to make it clear for the modern public of our country as well. As believers, we are citizens of our country with its cultural values and we love our nation and express our love by means of ardent prayer for them to God. So while we feel a considerable responsibility to be a strong prayer shoulder to create a peace on our land. Drawing a boundary line between confession of faith and respecting others, I would like to mark the philosophy of today's church. As the philosophy of today's church may be called an example of Good Samaritan, who was far away from the cultural and the religious traditions of the one whom he helped. Having met the wounded man, the Samaritan pretty understood that he needed the help more than discussions or disputes, religious disagreements. He needed the mercy, he needed help in curing problem and its solution. The same way we, as Protestants, were seeking not only good sermons and philosophic discussions in our denominations, but we are longing to create the platform to help and fulfillment spiritual and physical needs of people. In the world today, there are almost 870 million hungry people. Mr. Ban Ki-moon said that in a world of abundance, the situation is unacceptable. In a world where food would be enough for everyone, we have made commitment to care for the needy and abundant, and for more than 10 years, in close cooperation with the Red Crescent in the regions of Azerbaijan, as well as outside the country, solve common problems. Our pastors and ministers of the church in Azerbaijan are actively involved in the activities of prevention and education of Azerbaijan youth about problems with HIV and AIDS. Consultation and seminars are held within the church. Pastors and priests in the modern Protestant church with secular and theological education engage couples counseling in matter of marriage and family. Modern Protestant church has moved away from belonging to a certain nation. The Protestant church today can be considered in multinational and multicultural context of coexistence. Different nations with their own culture not only attended to the church, but become its integral part. The members of the church have common interests, common points
of view and common tendency of perception of present-day reality of today's society. The modern church as an institution and as a spiritual formation having its own culture which reflects, bears and keeps up the centuries-old traditions of universal church is called to implant spiritual seeds of mutual respect, love, mercy and caring for others. On the annual General Assembly of European Evangelical Alliance held in Spain in October of this year, where I've been invited as the General Secretary for the Evangelical Alliance of Azerbaijan, the subject of multicultural churches on the European continent was considered widely. Churches with multicultural basis in their policy are the fastest growing in Protestant movement and the majority of evangelical churches, especially in Europe. But out of publication in press from the Western countries, leaders believe. Unfortunately, we can hear more and more frequently that the multiculturalism is in Europe is dead. It's a very sad fact. At the same time, in Azerbaijan, they're holding forums with a very clear main doctrine of multiculturalism. In the declaration accepted according to the results of Second Baku International Humanitarian Forum, it is underlined the necessity to use the opportunities of multiculturalism as an integral part of state politics. Peaceful coexistence of representatives of Islam, Judaism, and Christianity in different forms is vivid evidence of respect of the principle of multiculturalism in our country, said the Honorable President of our country, Mr. Ilham Aliyev. With the confidence, we can say that current government of our country and our President Ilham Aliyev, having clear view of the future, open the door for the mutual understanding in the society where still blowing the wind of change. Because the path chosen by our government in the beginning of the 21st century showed us that multiculturalism is quite possible and acceptable model even in the society with religious values. Maybe it's necessary to investigate and develop this phenomenon. Thank you for your attention. God bless you. Thank you very much. We started with the majority, religious majority in Azerbaijan, and now we're concluding with the most valuable, maybe, thing in Azerbaijan. We have one of the oldest church in the world. We can truly say this, that this is one of the oldest church in the world. And representative of this oldest church in Azerbaijan, Mr. Robert Mabili, who is representative of Albanian Rubin Christian Community. Уважаемые участники конференции, дамы и господа, тема моего доклада – кубинский феномен сохранения этноса и христианства как модель толерантности в Азербайджане. С восстановлением Азербайджана своей независимости в стране были созданы благоприятные условия для дальнейшего укрепления межконфессиональных отношений, утверждения национальных духовных ценностей, дальнейшего упрощения исторических сотрудничества, условий терпимости, межнационального и межрелигиозного диалога. Сегодня в Азербайджане наряду с этническими этносами живут более 20 коренных национальных меньшинств. Все они составляют единый многонациональный народ Азербайджана. Среди коренных меньшинств иудины, самоназвание Уди, то есть наша албано-удинская христианская община, происхождение и история которой вот уже более 2 веков привлекает внимание ученого мира. Удины – аборигенный народ в Азербайджане, один из древнейших коренных этносов Кавказа и принадлежат к числу предков современного азербайджанского народа. Первые достоверные сведения о предках племени Утия появились 2500 лет тому назад, упоминая отца истории Геродота, описывая марафонское сражение. Удин фиксирован в древних источниках как участники битвы Александра Македонского с персами, в географии Страбона, Плиния Старшего, в трудах Птолемея
и местного автора, жившего в VII веке, Моисея Калангатуса. Мы мдины, народ, который прошел сложный и долгий путь своей истории через различные культурные и религиозные поглощения, от язычества до наших дней, путешествие которого обогатил нас албанской идентичностью из поколения в поколение. Сегодня мдин является носителем восточного христианства и четко ориентирован в современных условиях на возрождение христианского албанского наследия. И своей церкви упразднена не без помощи армяно-григорианской церкви 11 марта 1836 года респектом императора Николая I. Семена христианства были посеяны на древней азербайджанской земле еще в первом веке. Первым проповедником христианства у нас считается святой апостол Варфоломей и ученик святого апостола Фадея, святой Елисей, построивший первый христианский храм, мать восточной церкви на Кавказе. В начале IV века албанский царь Урнай, в том числе и мдины, синхронно с Римской империей принимает христианство в качестве государственной религии Албании. Гордятся своей древней культурой, а также с ее вековыми традициями, духовным богатством, языком, этнографией и обогащают ее на своей исторической родине – Азербайджане. Эти межрелигиозные духовные памятники и корни, которые существуют в истории Азербайджана, есть пути его разнообразия и развития. В настоящее время около 100 албанских памятников находятся в территории Азербайджана, половина из которых, к сожалению, оккупирована территория в Армении. Само существование наследия культовых объектов, таких как древние храмы различных поклонений, синагога, церкви и мечети рядом друг с другом, символизирует общее прошлое нашей страны. Ярким примером может служить места компактного проживания мдин, Нивч, древние сакральные места поклонений, три церкви и две мечети на одном маленьком пространстве. Функционируют две христианские общины и один мдинский центр. В настоящее время общая численность мдин более 10 тысяч человек, из них основная часть проживает в Азербайджане на своей исторической родине. Небольшая группа мдин компактно проживает в Грузии, в регионах России, Украины и Казахстана. Нивч расположен в равнинной местности на площади более 100 квадратных километров у подножия южного склона Большого Кавказа. Регион проживания мдин является уникальным местом, где помимо мдин сохранить свой этнокультурный пласт, проживают азербайджанцы, мезгины и другие народы. Разнообразие для нас – это богатство, а не религиозное разногласие. Считаем, что Бог один и также для всех, являясь мусульманином или христианином. Наши языческие корни оказали значительное влияние на укрепление терпимости и согласия. Феномен религиозной терпимости всегда присутствовал в нашей исторической среде. Но мы хотим ставить своей целью выявление тех факторов, которые подтверждают присутствие этого явления на примере нашей общины. Этот маленький оазис толерантности в рамках мдинской общины прежде всего свидетельствует фактическим резонансом этого явления в целом в азербайджанской среде. Аргументом подтверждения ряд показателей существования разнообразия следует отметить не фактор географического характера, как основа критики для многих исследователей этой проблемы. Мы не горные и не лесные изолянты. Среда проживания равнинная. И не островные аборигены, хотя равнинные географические положения всегда на пике критики ученых. Такой факт послужил сильным аргументом и мотивом для идеи основы ассимиляции. Вот основные факторы и аспекты модели сохранения этноса и межрелигиозного диалога. Традиционный фактор. Одним из ярких основных сохранившихся традиций населения поселка Ниже является его гостеприимство. Издревле мдины с радостью встречали как людей своей религии, так и представителей других религий. Организация проведения празднования Ноуруз был очень важным и вот фактором выращивания религиозной толерантности. Будучи древним весенним праздником, полученный из глубин веков, он служил как фактор сотрудничества и интеграции между язычниками, мусульманами и христианами. Его организация и традиционные торжества каждый год в середине марта послужила фактором сотрудничества терпимости и мира, создав по-настоящему праздничную атмосферу и превращение его в символ дня в окрестностях. Фактор нематериальной культуры наследия. Сюда можно включить междуобщинную организационную систему, которая позволяет сохранять и передавать национальную культуру и этническое своеобразие мдин. Наряду с христианством община сумела сохранить такие народные обычаи, церемонии, верования и праздники, связанные с обрядами, отличающие разные местные специфичные характеры. Одним из основных фактор элементов нематериальной культуры наследия мдин по части толерантности является традиционная свадебная церемония. Данная церемония подразумевает обязанность участия всех жителей поселка на вечерней, переплетенной в одну целую танцевальную часть. Архитектурный бытовой характер.
Многовековое соседство с этими народом послужило фактором формирования общих элементов хозяйственной и традиционной бытовой культуры. Название некоторых видов одежды, блюд, а также других элементов интерпретуется в основном нормами азербайджанского языка. Бытовой фактор в культуре и образе жизни удин имеет твердо интегрированную тенденцию. В настоящее время существует различие, но нет разногласий на всех уровнях между мусульманскими и христианскими семьями. В том, это радостные праздники или траурные церемонии. Мусульман приветствует и сопровождает с почестями. Знак уважения на застолье свинину и алкогольные напитки не подают. Даже в некоторых семьях держат специальные кухонные принадлежности, которые используют только тогда, когда они бывают у них в гостях. Удин в свадебных церемониях и других специальных мероприятиях особо чтят и уважают. В архитектурном плане дома удин христиан в настоящем времени естественно переплетаются с домами мусульман. Нет элементов для определения их религиозной принадлежности. Генетический и психосоциальный аспект. Генофонд удин идентичен коренных кавказских этносов и отмечается колоссальная разница в структуре наследственных болезней. Генетические портреты удин соседей очень отличны, во многом они больше самих удин. Удины задают вопрос один из главных для 21 века. Какую тактику и модель должны избрать этносы для того, чтобы не утерять свое качество? Уникальность удинского феномена в том, что избежать отрицательных воздействий бурных исторических событий в век глобализации и интеграции. Многие иностранные путешественники, ученые, исследователи на протяжении нескольких веков изучали и писали о религиозной терпимости в Азербайджане, в результате не задев религиозных чувств удин. Фактор отношений между религиозными убеждениями. Это уже известный факт, что соотношение явно претендует на доминирование мусульманской религии. Между тем, история на сегодня подтверждает, что существование двух религий и его примирение с действительностью. Его уважение к религиозным обрядам, взаимных визитов для особых случаев, таких как Пасха, Рождество и самый главный Курбан-Байрам, праздник жертвоприношения. Удины христиане сегодня отмечают жертвоприношение как ритуальный праздник. Также распространение ислама создал тем самым для удин в той или иной форме благоприятный предпосылку установить происхождение и существование религиозной терпимости. В заключение хотел бы отметить, что у нашего этноса нет выдающихся личностей или политических деятелей, зачастую представившие иные народы. Зато неоспорима роль удин в создании государства так называемой Кавказской Албании. Не следует забывать, что удин Албания, будучи частью кавказоязычного пласта, участвовали и участвует в формировании азербайджанского народа. Удинская церковь на сегодня составная и неотъемлемая часть албанской церкви. Удинский феномен как модель сохранения этноса имеет исторические корни, которые своим действием обусловили рождение и существование религиозной терпимости. Это, безусловно, результат исторических импульсов великого албанского наследия, пронесенного сквозь века и сохранившегося в генах этого древнего народа. Ярким примером может служить две поездки в НИЧ и встреча президента Ильхама Алиева с Удином. Да поможет нам Бог. Во имя Отца, Сына и Святого Духа. Аминь. Almost no time, but anyway, we are going to collect a couple of questions, so it would be great if you have some questions, we answer to the questions. Yes. No questions, no sessions, it was very clear. Thank you very much. It was announced today that next year there will be a World Intercultural Forum in Azerbaijan. We are planning that one of the active sessions is to be a panel of interfaith dialogue and tolerance. So last year when the first forum was held, the first global meeting for the Alliance of Civilizations, the movement which has been implemented and its activities are being implemented under the auspices of the UNAIC was established. And we are looking forward for many interesting initiatives to come out of the next year. So on behalf of the initiators of this forum and representative of the 57 OIC countries from the Alliance of Civilization, we are the
Mr. Aliyev. I would like to invite all of you to this conference in Baku, to this forum, and looking forward for your own deliberations, your own thesis, your own papers to be presented at this forum. Thank you. To me to wind things up, but can I say thank you very much indeed for a most informative last session. You know, you're the most important person here, not just because you're prettier than me, which wouldn't be difficult, but thank you very much for your keynote speech. It really set the agenda for some very distinguished contributions, and I think I come away from it with a clear conviction on two points. One, there is everybody is singing from the same tune, the same tune. Everyone says it's tolerant, it's tolerant, it's tolerant. Just got that. That I thought was very important. It's good to hear it from people who are both distinguished academics and significant representatives of their own base. I think that is very important. I think it's more than just part of Azerbaijan's history. What I come away from that also is that there is a very clear determination of what has been a historical core of the country of Azerbaijan. There is that clear determination that it will continue into the future. And that, I think, we look forward to with great anticipation. And also, if I may say, Ambassador, with great pride. It's very important for Azerbaijan, not only to say that, but to demonstrate it, and it is demonstrating. And I hope this has been a small contribution, Minister, to achieving that objective. Thank you very much indeed for your attention. Has been wonderful. If I may, this is not the end of the program. The second part of the program starts at Baku Restaurant at Wall Street with the exhibition on religious tolerance and the standing reception of the sword. There are two buses which are waiting outside the Fortress House. They're going to go directly from the parliament to the restaurant. And of course, you may go on your own. Thanks.